Пап, раскидала, так раскидала, да? Всех. Добрый день, Михаил Иванович. Здрасте. Вот мы все спим, это место свободное. Здесь у нас кто-то сначала лежал. Устал малыш, устал с мамой ходить с утра. Устал. Вот так вот. Сегодня у нас 28 октября 2023 года. Сегодня суббота, выходной. Ветроган такой сильнейший. Температура в 7 утра была 21 градусов. Температура 21 же, да, была? Да, с утра. Сейчас не знаю сколько. Все летает. Вот. Михаил Иванович занимается у нас подсчетами. Но мы, это получается последний раз, то есть месяц и 20 дней практически, да? Угу. Почти за 2 месяца у нас газ вышел. Сколько кубов получается? 80? Да. Меня спрашивали, сколько стоимость у нас? 7,61. Свет А свет 4,2. 4,2. Ну, сейчас Миша считает за свет. А мы собираемся в Северскую станицу. У меня немножечко получше. Ну, уже еще лучше. То есть с каждым днем все лучше и лучше. И выспались мы. Батарейки надо купить. Так, я занималась сегодня перцами. Потому что Миша с утра поставил гнать самогон, и мы с утра не смогли уехать. И решили... Чего ты? Считаешь? Уже утро, время-то уже 12 час. Решили заняться пока домашними делами. Миша мне тут пропылесосил, оплачивает счета. Я занимаюсь перцами. Это вот для фаршировки. Даже маленькие оставила перчики для фаршировки. Ну, не на большую такую сковородочку. И вот остатки я вот так решила все-таки немножечко заморозить. Хотя изначально не хотела. Но заморожу на борщи, щи, как говорится, буду добавлять на рагу. Как-то я зимой забываю, что у меня в морозилке есть перцы. Раньше я вот это тоже все перерабатывала, когда у меня не было кур. Теперь у нас куры, это все с удовольствием они съедят. Поэтому безотходное такое производство. Осталось еще немножко. И поедем. О, видите, какой ветер, прям кошмар. Прям все гремит. Мы уже сварили хвостиком. Бульончик надо будет кашку закинуть. Ну и с утра стирка. Котики особо не гуляют, как видите. Все дома. Ах, ветер, вот это ветер. Ну ладненько, это нормально. Сейчас время ветров. Все, я сейчас заканчиваю. Ну и когда поедем в Северскую, поснимаю для вас. Смотри, что. Мишенька, что не хватит? Сверху место. А для суповых всяких этих? Да. Я хочу сказать Мише большое спасибо. Что, потому что он у меня... Вниз складывай. Миша у меня раскладывает всегда идеально в морозилку. Просто все идеально. И ты кто это тут? Кто сейчас гулять поедет? Смотри, тут Ага. с собакам, там вот это что, утка что ли, что-то? Тут с собакам? А что это? Это, А это большая курица зачем? почему она там? Ой, достань-ка, я не помню, кто это. Это, да, наша курица самая большая, которая... Что она там? Ну, я туда убрала. Потому что здесь же у нас только грудки были вроде. Нет? А, здесь куры. Ага. Да, так, собака. А это собакам все, да. Это Алиса нам покупала на бойне. Вот у нас здесь так. Ого, у нас мини-то сколько еще. Ого, еще тут. Мишка. Ну, прям душа радуется, да? Столько мяса. Ладно, я пойду я там насорила, пропылесосю кухню, ладно? Вот это тут отдельно лежало, это что? Вот что-то он отрезал. Это зачем? Это грудка? Это грудка. Подписано, я знаю, Просто что не грудка. подписано. Вот сюда давай грудку. Угу.
Нет, сюда еще мясо потом пойдет. Нет, мы эти лишние грудки сюда уберем. Ну, давай. Так вообще все грудки убери, потому что мяса там много. Ну. Мясом пахнет, да? Иди спи. Шелби. Это все Суп. снимаешь. Суп. Это суп, да. А места нету в супе. Да я предлагаю вот так. Нет, нет. Вот мясо вот сюда. Тоже. Это вот. Да, это супов много у нас. Да, это все суп. Облепиха. Я болела. Чего ж я облепиху не ела? Забыла. Ну что? Это да, это суп. Это суп. Мишка, суп. Из свинины. Ну, больше свинины. Ну похоже. да. Это свининка вроде. Косточки, да. Собака может? Нет, это наша. О, появилась папина девочка. Не надо меня, я с тобой не разговариваю. Я просто тебя пожалела, взяла, но я с тобой не разговариваю. Я тебя люблю. Все, отстань. Так, мы выехали в сторону Северской. У нас прям за окошком осень-осень. Когда листва-то опала? Ну правильно, сколько я неделю точно не выезжала, да? Я ветром сдалась. Да. Вот едем сейчас в магазин. Будем покупать все по минимуму. Мишин отпуск до сих пор бьет по карману. Поэтому самое только необходимое купим. Нам нужна перепела вот обязательно. Ну там по мелочи еще. Так что берем вас с собой, заедем в Победу и в Светофор. Больше мы в принципе никуда не заедем. Габи взяли для того, чтобы... мы перестали пока по утрам гулять. Открыли сезон охоты. Идет утром такая стрельба, да, Миш? Аж прям жутко. Поэтому мало ли шальная пуля. Поэтому не ходим гулять, только вот во дворе и за воротами. И взяли сейчас Габи, чтобы на обратном пути она по тому полюшку побегала. Все, едем. Сейчас покажу вам, что за окном. Правда, окна у машины очень грязные. Тепло на улице. Сколько показывает бортовик? Не видно, да? 25. 25. Но мы вот в куртяжках, в теплых кофточках. Ветер нехороший. Давно Габи не показывает. Ну, хватит меня облизывать, я не люблю. Папа тебе такой хохолок сделал, или это ты сама? Сама? Сама укладку сделала? Ладно, ущевые. Да. Всё. Вот наша осень. Как-то раз все было зелено, и раз и нет листвы. Да, я последний раз за рулем была, когда за тобой ездила на работу. После поликлиники. Вот тогда я была, скажем так, в поездке видела природу. И все. Потом болели. Сегодня по плану нужно было ехать на море, хотели. Но и Алиса приболела. Ой, у нас же новости, сейчас расскажу. Чё это она? Батюшки прижалась к папе. Новость какие? Камилочка с Маратиком сняли квартиру, переехали. Все, живут они отдельно. И правильно, дети должны жить отдельно от родителей. Своя семья. И родителям хочется жить отдельно, по себе знаю. И детям хочется свое, как говорится, хозяйство, свой уголок. Но у нас приболел сначала Марат, а сейчас у нас заболела Камила. Тоже немножко расстраиваемся по поводу того, что дети приболели. Владик вроде держится, слава богу. Ходит на тренировки, работает.
рада, что дети наконец-то будут жить отдельно, самостоятельно. Как, в принципе, они привыкли. Квартирка очень понравилась, очень сильно похожа на квартиру, в которой они жили в Краснодаре по расположению. Там коридорчик немножко другой, там чуть больше коридор, вот. А все остальное, в принципе, так же. Так что такие дела. Все, теперь можно ехать дальше спокойно. Все рассказали. Особенно я. Я болтаю, как всегда. Приехали в светофор. Получится что-нибудь поснимать? Нет, если там музыка, то не получится. Всегда две собачки эти здесь, их подкармливают, пухляши такие. У меня в телефоне. Красавчик. Как раз закончились. А, да, я про него забыла, возьми. Миш, одно ведерко возьму, смотри какое. Шампунь не пахнет какой-то. Да? Угу. Это что? 117 рублей. Ну, даже квасить, что-то мариновать, шашлычки удобно. Как? Пищевой, нет? Да, пищевое. 7 литров. А что нет? Нормальная ведерко, да? Тебе вот это не надо? Пока есть? Есть. О, сколько стоит? Ого, А это гель. 260 рублей. Смотрите, какой есть. А на шампуни все эти для стирки закончились. Я еще и тот не могу заказать пока. Ну, не буду, давай лучше проверенный будем брать. Да, потому что слишком уж это бренд такой подходит. Да, да, да. Нас спрашивали, какой у нас стол. У нас вот примерно такой стол, только у нас круглый. Тоже брали в светофоре. У нас кругленький, а это квадратненький. Миша, вот, взяла. На ужин? Нет, хороший корм, в принципе, брали уже. Разбавлять кашки варите. Вот я водомер брал. Ну, это мне он очень нравится. А все какой появился новый. Может, попробуем, такой тверденький. Что-то какой-то слишком ядовито-желтый. Ну, давай возьмем этот тогда. Так. Здесь у нас дегустация проходит. Так. Миш, вот эти возьмем. 2. И все, ладно? Ну, бутербродики на работу делать тоже. И жидкий еще добавил, да, такой? Нет, это есть плавленый. Ты же говорил 3 сыра. Обычный, жидкий и твердый. Хватит, не надо. О, киви хотел. Правда, не знаю, что по Ящик, да? качеству киви. Не, жесткие. Тихорецкий. Давай попробуем. Угу. На. Я взял уже. А, взял? Нашел, да? Можно туда проехать, да? Можно. Так, у нас открылся магазин, где мы берем корма, рубль. Зайдем, посмотрим, что есть. Может, по обеду не придется ехать. Слушай, нам надо только твердый сыр купить и оливковое масло. Может, А у нас по-любому. не твердый был сейчас сыр, что ли? Нет, нет. Твердый это жесткий такой для песта.
Лампочки есть, посмотри. Это что? Вот это. А, сушилка для обуви. Соковарка. Угу. Какую лампочку? Обычную, да? Ну, возьми еще одну. 95 ватт. А вон какие есть. Ну да. Пробуем. За 50 с чем-то брали, да, с тобой эти дрожжи, ангел? Да. Вот эти еще попробуем. 3 штуки возьми только пока. Все, пробуем. А эти мы брали, они 10 хорошие. штук, да. Одну хватит. Ну, одну. Не надо нам больше. Не надо? Нет. Я лучше лимоны возьму. Так, знаешь, мне что надо? Манка не нужна. Это сколько стоит? 22, да, Геркулес? 23. А это что? Крупа кукурузная. Так, это не надо. Оп. Тут. Молочный или тунец? А, нет, это мне не очень понравилось. Это как тунец. Так себе, да. Так, сейчас посмотрим. Нет, очень много у меня его. Я его редко использую. Так, крупа пшеничная. Крупа ячменная, перловая. Фасоль. Подожди, рис. Что за рис? Шлифованный. Сколько? Давай одну возьму. А ну, какое? Рафинированное? А мы взяли 10 литров, нам не надо пока. Так, 79,90 гречка, 43,90. Какая-то сухари нам не нужны. Миша, мука 104 в светофоре, а здесь 129, да? А вот, а мы за 500 с тобой брали. Вот хорошие макароны, люблю их очень. Так. 6 рублей. Ну, мы взяли пока, Могли попробуем. ставить. Ну да. Все, что ли? Пошли батарейки брать? Не, ничего не надо. Пойдем батарейки возьмем и все. Мы единственное, масла здесь у них нет оливкового такого. И нету, что мне надо было, сыр полутвердый. А здесь нет холодильников у них, что ли? А вон же холодильник, да, сейчас посмотрим. Лесной орех, арахис, карамель. Миш, я такое детство хочу вспомнить. Ну, мы приехали в Победу, но там снимать ничего не буду. У меня телефон, наверное, садится. Ну, посмотрим. Взяли вот такое масло сливочное майкопское, 139 рублей. Лук в Победе взяли 19,90, свекла 20,90. Кого нашла? Все, кого-то нашла сразу. Да? Приехали на поле побегать. Можно, гуляй, можно. Все можно. Нос такой. Да.
Папина девочка. В туалет сначала села, опа, и так смотрит. Надо еще где-нибудь поближе к каналу туда съездить, Да, чтобы в воде. чтобы она покупалась. Может, покупается. Шалбанчик. Ой, шалбанчик, говорю, Габи. Мы хотели Шелби взять, но знали, что в Северской будем, не быстро и тяжело собаке будет. Квас купили, давно квас не покупали. Я сегодня, наверное, максимум 3 бройлеров смогу почистить, не больше. Все, понеслась девка. Пока. Я с вами. Зайка, мы же просто разворачивались. Все, да не бросим мы тебя, мы разворачивались. Ой, испугалась. Испугалась-то ты чего? Не бойся, не бойся. Аж из передней сиденья на заднее. Нафиг от вас. Че ела? Землю. Пустую. Мы чуть-чуть отъехали развернуться, у нее истерика. Мы думаем, ты не заметишь. Все, поехали. Я опять горю, но температуры у меня нет. Просто каждый раз, когда я еду куда-то в магазин, Атика, слезь. Залез на стол, рыбой пахнет. А когда возвращаемся откуда-то, я всегда горю. Я терпеть не могу магазины, ни продуктовые, никакие абсолютно. Но у меня стирается уже белье. Миша пошел убирать 2 бройлеров. Сегодня я отварю макароны, как я говорила. Уксус очень понравился. Вот этот вот обалденный винный уксус я сделала. Майонез. О, у меня тут белье в ведре. Сделала майонез густючий. Миша уже попробовал. Вы знаете, я стала добавлять 1,5 ложки. Чайные 1,5 ложки домашней горчицы, которую делаю сама. Но она у меня не супер острая, поэтому вот что-то мне так захотелось. Миша сказал, отлично. Варится рассол для 3 моих рыбок. 3 рыбки я помещу вот в такую банку. Одна еще подтаивает. У меня получилась одна сельдь намного больше, чем скумбрия. Значит, здесь у меня на 2 литра. А давайте я просто вам ссылочку оставлю на тот ролик, где у меня есть рецепт на вот этот рассол. Рыба. Я очень люблю и сухой посол рыбы, да, то есть когда в пакет селедка, соль, перец, лаврушка, добавляется, все это стряхивается и в холодильник, там буквально на следующие сутки готова рыба. Мне в этот раз настолько понравился этот пряный посол, я давно про него забыла и вот начала заново делать, что опять вернулась к нему. Не хочется мне сухого посола, хочется именно такого. Вот сейчас я это все сварю, уже кипит, наверное, медленнее, вот пузырики, минут 5. Остудим до комнатной температуры и потом зальем все это в 3-литровую банку и на 3 дня в холодильник. Вот такая рыбка получится. Так что сейчас я буду чистить бройлера. И все, я уже переоделась. Вот штанишки, футболочка. А Миша будет заниматься построением обшивкой нашего хозблока. Ну, а я буду рядышком чистить, сидеть. И смотреть какие-нибудь ролики. Немножечко поотвечала сейчас на ваши комментарии. Спасибо большое. Мы стараемся не болеть, но так бывает. Камилочка сказала, что температура высокая не поднимается, слава богу. Ну, продула ее где-то хорошо. Надеюсь, это не вирусная. Потому что особо таблетки она не принимает. Хорошо, что там есть Луиза, медик по образованию. Это мамочка Марата. И как бы курирует ребенка, поэтому все прекрасно. Сняли они квартиру в 15 минутах от родителей. То есть все будет рядом, все будет хорошо. Слава богу, скоро Булатик поедет к ним в Набережные Челны. Им нужно будет решать вопрос нашей квартиры Нижнекамской. Вместе пойдут потом в Нижнекамск. Я вам потом все это расскажу. Так что скоро Булатик увидит их квартиру, которую она снимает с Маратиком. Все будет хорошо. У меня остался Камилюшкин кактус, который дарила ей Алиса. Я говорю, доченька, я куплю тебе горшочек красивый. И до сих пор не купила. Я все время забываю. На Валберес надо посмотреть, как зарплатка придет. Все, вот такие дела. На улице вечерело.
Какая красивая картинка. Когда луна поднималась, был такой блин. Похоже, сегодня полнолуние. Конечно, камера не так передает. Намного темнее и красивее. У нас сегодня очень красивое небо. Но камера не передает даже айфона. Надо уметь настраивать, но что-то я как-то совсем пока не готова, да, Шелби? Убрали 4 бройлера. Сейчас пойду в доме их разделывать. Все почистила, все сделала. Миша сегодня не приступал. Но у него здесь такие подготовки были. Ну, во-первых, он бройлеров убирал, сейчас на ночь всех подготовил. Это тоже время. Сделала вот этот светильник, потому что Шелби решил его покушать. Вот Миша восстанавливал. Так что вот такие дела. Сейчас пойду в дом всем этим заниматься. И вообще хочу Мише сказать, чтобы он сегодня ничего не делал. Чтобы мы пошли вместе все сделали. И поужинали. И просто сегодня отдохнули. Имеем право. Имеем право. Я думаю, точно да. Не перестает работать. Ну, 3-ю штуку покупаешь, а толку нет. Так, хочу похвалить своего мужа. Он мне говорит, не снимай. Ай, ты чего зимой? Упустил. Значит, мы в светофоре сегодня опять купили вот эту горелку, которая опять не работает очередной раз. Нет, она... Все остальные, они работали до какого-то определенного момента. Слушай, ты меня один раз нормально птицу не опалил. До Нет. какого они момента Самая первая, работали? она работала долго. Миш, Самая первая. вот сколько я сейчас убираю в этот раз птицу, в этот ни раз- одна не в этот раз работает. нет. Их я вижу, осторожно, кот, 3 штуки. Так вот, я говорю, Миша, все, вот поедешь на обратном пути, я напишу в группу, в чат, что мы хотим вернуть там и так далее. Все, не надо здесь так делать. Миша. И Миша из 2 соединил, сделал одну, да? Что мы хотим сказать? Не покупайте горелки в светофоре, если нет у вас своего Михаила Ивановича. Если есть, то покупайте. Нет, Не ну, Михаила можно Ивановича, вернуть, горелку. Ну а смысл покупать, если они все выходят из строя? А это даже не начало Самое работать. интересное, вот эти горелки, они все внутренности разные. Да ты чё? Да. Ну ладненько, Ну все. ладно, кое-как подошел тут сопло. Чё это, господи? Какое сокло? Сопло. А, сопло. Откуда выходит газ? Смотрите. Это коротко о порядке у Миши в инструментах. Просто. Посмотрите. Да, барак помогает. Да не барак, это ты тоже ложишь так куда не надо, и все падает. смысле? А вот У это, меня лежит вот на эти, столе. я с пылесоса достала, их засосала. Мощный пылесос. Мощный пылесос. Но это который наш старый, тот, профессиональный. Ну что ж, очередная партия курочек у нас отправляется в морозильную камеру. Наш ларец специальный. Где? Чем-то мы измазался. Вот. Ну а мы с вами прощаемся. Скажи всем пока. Илюшка наводит порядок, как обычно в конце рабочего дня. Я испачкался. Все, всем пока. Увидимся в следующем ролике.